С канала Катюши Молби и сегодня мы будем готовить кекс. Ну что ж, давайте приступим к приготовлению. Время, этого... Время приготовления этого кекса займет э, целый час. Нам понадобится изюм, предварительно вымытый и высушенный, мука пшеничная 400 грамм сахар 270 грамм, яйцо 4 штуки, мы уже его разбили, сливочное масло 180 грамм, молоко 150 миллилитров, дальше э, подсолнечное масло 110 миллилитров, разрыхлитель, пакетик ванильный сахар, пакетик, соль, щепотка, и по вкусу можно добавить лимонную цедру или цедру апельсина яйца взбить с сахаром добавить сливочное масло ванильный сахар все перемешать сливочное масло предварительно нужно достать из холодильника, чтобы оно полежало несколько часов. Было мягким, было удобнее его размешивать вместе с остальной основой для кекса. Луку, разрыхлитель, соль и наш изюм. чем у нас взрывается, тем пышнее у нас а, будет результат. Нашу форму мы смазываем подсолнечным маслом. Выкладываем тесто в нашу. Насыпаем на дно. Дальше формочки мы отправляем на 15 минут в духовку. Потом мы их достанем и вы увидите, что будет дальше. Далее можно достать форму, разложить изюм оставшийся и убрать в духовку еще на 30-40 минут. наши два кекса из духовки мы должны проверить. Выпьют ли мне до конца или нет? Используем тот же метод э, э, и протекаем нашей зубочисткой два кекса. Как видно, не осталось ни одного следа на одном кексе. Значит, что он готов? наш кекс с сахарной пудрой. Наш кекс, кекс готов. Приятного ну, аппетита!